испепеленная душа о пощаде все ее молила. А она в чудо верив не дыша, о счастье Бога лишь просила. Бежала все вперед, бежала, того не зная за обманом. Бежала, веря в искренность всех чувств, не за красивым станом. Обман, ложь, лицемерие, подлость, предательство и боль ей щедро каждый раз вручали. И от того, что верить в это не хотелось, в ней будто не один, а сотни голосов кричали. Бежала, спотыкаясь, и силы все даря к тем людям, кому хотела солнцем быть любя, кому в ночи путь освещать луной была готова, чью боль себе всю забирала снова. Бежала, сопротивляясь ветру, бежала назло всем проливным дождям, отчаянно вперед рвалась, глупая, не зная, что на самом деле там. Обман, ложь, лицемерие, подлость, предательство и боль ей щедро каждый раз вручали. И от того, что верить в это не хотелось, в ней будто не один, а сотни голосов кричали. И разбивалось вдребезги ее сердце влюбленное, и слезы ручьями, а душа угнетенная ломала ее изнутри и кричала: «Вот видишь, смотри, посмотри, что глупое ты наделала вновь. Смотри, как застывает вся кровь. Смотри, задыхается сердце от боли. Смотри, от обмана нет мыслям покоя. Смотри, как меня разрывает на части. Невозможно поверить, что это итог всего счастья, что ты себе выдумала, что тебе сочинили. Ты верила искренне, а тебя снова убили. И вновь поднимаясь с колен, все силы собрав, пытаясь понять она, кто виновен, кто прав, искала ответ на вопрос, почему. Но поиск ответа не привел ни к чему. Обман, ложь, лицемерие, подлость, предательство и боль ей щедро каждый раз вручали. И от того, что верить в это не хотелось, в ней будто не один, а сотни голосов кричали. И плача навзрыд со своей душой, крича в тишину и не зная покой, в одиночестве полном себя утешала. И сможет ли верить, она точно не знала. Училась по новой дышать каждый раз, старалась запрятать всю боль от чужих глаз, забыть все хотела, как страшный свой сон. Но ночь наступала, и она в унисон с душою израненной выть начинала, и что будет дальше, она точно не знала. Наутро, собрав свою волю в кулак, наденет улыбку и будет жить так, как будто счастливее ее нет на всем свете. Не мир ведь за грехи определенных в ответе, но ночь вновь придет и боль принесет, и ангел лишь встретится ей и душу спасет.